Евангелие от Иоанна, 10 глава. Евангелие от Иоанна, 10 глава. Удивительная тема, пастор Антон считал. Сын идентифицируется или отождествляется с отцом. У тебя нет выбора, если ты сын. У тебя нет выбора. Нет выбора. Даже если ты это отрицаешь, все равно Отец находится в тебе. Его суть бегает, его кровь течет, бегает по твоим венам. У тебя нет выбора. Ты не можешь быть независимым или отделенным от Отца уже. Он ходит в тебе. Он говорит в тебе. Это как однажды я смотрел, я сейчас не смотрю уже телевизор давно, но вот было еще время, когда я случайно включил телевизор, и там был Шидловский. Есть такой Шидловский, который на меня накрыл всякими гадостями, да? И после того, как я его понял, вообще никто не знал, что такой человек существовал до того. Но после того, как я его сделал известным, я потом познал плоды. Ни одно доброе дело не останется безнаказанным. Это то, что некоторые говорят. Это как я себе утешаю. Ни одно доброе дело не наказанным не останется. Короче, и я вижу, после того, как на меня уже наехал, накрыл, уже все, чуть не второй сатана. И я смотрю на него, он выступает по телевизору, прямой эфир, какой-то что-то сделали на стадионе, во дворце спорта, и он выступает. И я на него смотрю, весь пастор Сандей. И жесты, и голос, и манеры, и слова, и даже цитаты. Весь пастор Сандей говорит, куда денется, куда денется, уже все, ты не можешь сам себя убить и воскресить ради заново. У тебя нет выбора. Даже если ты такой гордый, и ты такой тщеславный, что ты отрицаешь давать славу, кому славу, честь, кому честь. И ты говоришь, что нет, это не я сам сделал себя. Тут никто не при чем. Я сам Господь Бог, который себя создал. Никто не обязан. Я никому не обязан. Я никому не должен. Я сам себя сделал. Даже если ты такой умный и великий, что ты так считаешь, куда ты денешь суть, который тебя вложили? Куда ты его денешь? Куда ты денешь ценности, которые в тебя вложили? Куда ты ее денешь? Их денешь. Куда ты денешь воспитание, которое тебе дали? Куда ты ее денешь? Да, куда ты денешь той благодатью, которой ты ходишь? Куда ты ее денешь? Поэтому самый лучший способ, что можно делать, это смириться и сказать, вот мой отец, вот мои родители, я несу их славу. Я несу их славу. Я не несу свою славу. И источник или причина, почему дети начинают отрицать или отказываться от идентификации или идентифицироваться со своим отцом публично, это потому что они ищут свою славу. И что Иисус сказал о тех, которые ищут свою славу, если кто ищет свою славу, то в них нет славы Отца. Страшное дело. Кто ищет своей славы, то у того нет славы Отца. Кто свидетельствует о себе, тот лжесвидетель. Он говорит, что я говорю, не я только говорю о себе, не я говорю о себе, а Отец свидетельствует обо мне. То о тебе свидетельствует. Нет, свидетельствует ли или нет. Вот почему Иисус во всех его делах, он говорит, не я это делаю, дела, которые я делаю Отец. Дела, которые я делаю, это то, что Отец делает через меня. Потому что это может быть не видно сначала. Что такое идентифицироваться с отцом?
посмотрите на Иисуса, потрясающий пример. Есть ли кто-то здесь, который может нам место Писания считать? Вот, допустим, открой Евангелие от Иоанна, 10 глава, 29 по 29 по 38 стихи. Отец мой, который дал мне их больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего. Я и Отец одно. Тут опять иудеи схватили камни, чтобы побить его. Иисус отвечал им: «Много добрых дел показал я вам от Отца моего. За которое из них хотите побить меня камнями?» Иудеи сказали ему в ответ: «Не за доброе дело хотим побить тебя камнями, но за богохульство и за то, что ты, будучи человек, делаешь себя Богом». Иисус отвечал им: «Не написано ли в законе вашем: я сказал, вы боги? Если Он назвал богами тех, которым было Слово Божье, и не может нарушиться Писание, тому ли, которого Отец осветил и послал в мир, вы говорите: богохульствуешь, потому что я сказал: я Сын Божий. Если я не творю дел Отца моего, не верьте мне. А если творю то, когда не верите мне, верьте делам моим, чтобы узнать и поверить, что Отец во мне и я в нем». Считай последний еще раз стих. «А если творю то, когда не верите мне, верьте делам моим, чтобы узнать и поверить, что Отец во мне и я в нем». Еще раз читай, чтобы наши люди поняли. «А если творю то, когда не верите мне, верьте делам моим, чтобы узнать и поверить, что Отец во мне и я в нем». Единственное, почему Он делает то, что Он делает, чтобы люди поверили, что Отец в нем. Сын делает свои дела, чтобы являть Отца. Потрясающе. Когда вы начинаете изучить отношение Иисуса к Богу, с Богом, как с Отцом, вы будете в шоке. Я до сих пор в изумлении. Как Иисус мог так идентифицироваться, я еще не видел. Кто так сильно идентифицируется с Отцом, как Иисус. У него идеальный пример, бесподобный пример. Это какой стих последний ты читал? 37? 38. 38? 37 говорит: «Если я не творю дел Отца моего, не верьте мне». Потрясающее заявление. Если я не прославляю Отца, не делаю Его дела, не исполняю Его программу, я не имею кредитацию, я не имею, как это, credibility, как это сказать по-английски. Что за что мы верим человека? Достоинство, недостоинство. А? Репутация, нет. Как? Я не имею основания, чтобы мне верили. Надежность, убедительность. Нет. А? Есть слово на английском, называется credibility. У меня нет credibility. Нет основания, за что мне верить. А? Нету по-русски такого слова, наверное. Допустим, кредит доверия, да? Нет у меня кредит доверия. Кто не имеет Отца, кто не указывает на Отца, кто не проставляет и не указывает на
того человека, который его воспитал, тот не имеет основания, чтобы ему верили. За таким человеком нельзя идти. Опасно за таким человеком идти. Или кто имеет отец, но не идентифицируется, он только о себе говорит, он заведет этих людей в яму. Рано или поздно. Допустим, есть церкви, которые были в посольстве Божьем, не то, что были. Я их поднял. Я их поставил пастором. Я людей дал им. Мы дали им людей, мы дали им церкви. И представьте себе, человек в Киеве здесь ведет один из моих церквей, он мой дочерний церковь, и даже не упоминает имя пастора Сандея в церкви. Даже не говорит, когда служение в центральной церкви. Даже не говорит, откуда он. Он басруга, он не сын. Или как это говорит? Байструк, он байструк. Он байструк, он не сын. Он бадрага, или как это говорит? Бродяга, он не сын. Не, представьте себе, об этом речь и идет здесь, Иисус говорит. 37 стих еще раз. Повторите за мной эти слова. Если я не творю, если я не творю дел Отца моего, не верьте мне. Это должен быть принцип для всех нас. Это должен быть не только принцип, заповедь. Если кто-то, любой проповедник, не говорит, откуда он, то его отец, не надо, чтобы он говорил. Если вам не видно его дел, если вам не видно, не слышно по его делам, что он дает славу кому-то, что он указывает на кого-то, что он проставляет кого-то, что он благодарит кому-то, за таким человеком опасно идти. Нельзя за таким человеком следовать, потому что он у себя на уме. Он затаил что-то. Он скрывает Отца, кому он благодарен, но славу, кому он благодарен. Он этим самым заявляет о том, что я Люцифер, я Люцифер, я Люцифер, я ищу свою славу. Это то, что он говорит. Допустим, сейчас у нас зимний пост, летний пост. Люди приехали из Сахалина, из Абаровска, из Владивостока, с Америки, с Германии, со всего мира. И есть церкви, посольства Божьи здесь, в Украине, которые даже объявления не делают. В своей церкви даже не объявили, что есть церковь, есть летний пост. Они что, не байструги разве? Или байструки? Байструк? Или как это, басрук, или как говорят? Байструк. Они даже не то, что не направляют людей сюда. Даже люди не дают знать, блокируют славу Отца. Или дела Отца. Что Иисус сказал? Читайте это место Писания еще раз. Раз, два, три. Не верьте мне. Кто из вас может выйти на сцену у себя в церковь и это сказать? Кто из вас может выйти своим лидеру домашней группы? Пастор, конечно, он такой. Да? Вы представьте себе, кто из вас может просто выйти у себя в церковь и говорить, если я, это пастор, действительно Антон так сделал однажды. Антон пришел к себе в церковь, в духовном совете, говорит, если я однажды что-то скажу на моего отца, на моего пастора, или я скажу вам, что мы идем в другое направление, откажитесь от меня и пойдите за отцом. Если мне когда-нибудь бред какой-то придет в голову, залечу куда-то, знаете, что это я залечу. И кто-то из его помощников сказал, не, пастор, вы наш пастор, мы все равно пойдем за вами. Он говорит, что все, значит, этот человек уже предатель, его сейчас надо уже выгнать отсюда. Потому что если я говорю об этом, а он хочет меня откупить, подкупить, говорит, что не, мы все равно за вами пойдем. Не за отцом, это неверность.
Это такая верность, как, помните, человек, который пришел к Давиду и говорит, я убил твоего врага. Я Саула. Говорит, все, позовите мне там солдата. Убейте, снимите его голову с него. А он думал, что Давид тщеславный и человек, который ищет своего. Он думал, что ему сейчас поставят, ему голову венок поставят. Что его сейчас поставят в троне. Предательство. Предатель ищет такой же дух, схожий дух у своего лидера. И говорит, что не он убил на самом деле. Это же не он убил. Он просто солгал, чтобы славу заслужить. И заработал себе смерть. Если я не являю, не делаю дело Отца. А что такое дело Отца? Мы делаем дело общее в церкви, мы имеем общие программы, мы учим общие темы, мы говорим о общих направлениях, и ты приходишь к себе, то, что тебе дали и доверили, и скрываешь от людей, чтобы люди не знали. Значит, за тобой нельзя идти, ты опасный человек. Ты камикадзе, ты сорвешься. Ты Аль-Каида, Аль-Джазира. Ты взорвешься однажды. Это как те, которые себе бомбу носят. Камикадзе или как их. Ты террорист духовный. Ты взорвешься однажды. И чтобы вы все знали это, если кто-то, есть такой лидер или пастор, пасторство или где угодно, и вы не можете проследить, за кем же он идет, тот же его отец, что дело он показывает, кроме себя. Что дело, на что дело он показывает. Может, приходит ли он на сцену и говорит, за мной нельзя идти, не идите за мной, если я делаю что-то, которое противоречит, или я делаю что-то, которое мешает делу общему, поменьше ходите здесь, не мешайте, хорошо? Пока слушайте и концентрируйте на... Мне не нужен, потому что мне дали вчера, продула спину, и спина болит. Когда человек потеет, нельзя вообще воздух. Значит так. Если я не делаю дело Отца моего, за мной нельзя идти. Иисус сам говорит. Иисус сам. Кто из нас может, как Иисус, так и сказать. Если я не идентифицирую с Отцом, если вы не видите почерки Отца у меня, если я не похож на Отца, уходите все от меня. Я не достоин быть лидером. Потрясающая вещь. Я не достоин быть. Если я не говорю те же самые слова, что Отец говорит. Если я не делаю те же программы, те же делаю то, что Он делает. Я опасный человек. Это то, что Иисус говорит. Мне нельзя прислушиваться. За мной нельзя идти. И я знаю, что даже в Киеве здесь, и в Украине, и в России, везде, где у нас церкви, есть люди такие. Пасторство Божье, они себя называют пасторство, чтобы славу пасторства иметь, но сами у себя на уме. Это террористы, это опасные люди. Это люди, которые у себя в уме. Но Иисус был смелым. Почему он смелым? Потому что он чистый. Когда человек чистый, он не боится света. Он не боится, что он потеряет что-то. Он не боится ничего. Он знает, что он все делает правильно. У него нет угрозы. Ой, действительно. У него нет ничего места заднее. Что действительно люди возьмут и уйдут. Нет, он знает, что он так и живет. Он знает, что его дела не расходятся со словами. Он знает, что слова не расходятся с делами. Он знает, что он есть образец Отца. Он есть, образ Отца. Он в этом уверен, что он ничего своего не делает вообще. Он знает, что если его поставят под рентгеном,
Što rengen pokaže što on puno je identifikacija, puno je kopija, puno je traženje bogatstva. On bil настолько в этом уверен, что ему это не смущает, и он не боится. Слушайте, посмотрите на меня, проверьте все мои дела, проверьте меня изнутри, задней везде. Не проявлял ли я дела Отца? Если нет, если вы найдете от YouTube, где я не подтверждал дела Отца, тогда все, вы свободны. И на вас не будет грех. Уйти от лидера и пастора, который не следует за своего пастора, это похвально, это то, о чем речь идет. Нужно уйти бегом от лидера и пастора, который не делает дела Отца. Вот о чем речь идет. Потому что мы это видим. Сколько у нас таких церквей здесь, которые мы дали вот такой церкви, и когда они ушли, их из-за отсутствия воспитания, отсутствия истины Слова Божьего, их члены церкви пошли за ними. И сейчас они нигде все. Сам лидер нигде, лидер София, допустим, я дал ей 700 человек. 600, 700, 100 еще из других церквей. 700 человек. И когда она пошла, люди же не читают Библию за себя. Они только за авторитетом пошли. Они пошли за ней. И что вы думаете? Теперь даже 100 человек там нету. 60, если есть это чудо Божие. Из 100, из 600, 60 осталось. Почему? Они погибли. Или они пошли в православные, или в мир, или вообще пьют, или колются и так далее. Почему? Потому что нельзя тебе, если твой лидер явно идет против своего лидера, если он не делает дела Отца, не то, что не делает дела Отца, идет против Отца явно. Он говорит, Иисус говорит, уйдите от меня в этом случае, уйдите от, спасите свою жизнь, бегом. А они это не знали, они это не ушли. И они думали, что это тоже верность. Мне надо быть верным ему, как помощник Антона ему сказал, что ты уйдешь, я за тобой. Нет, я тебя вообще не хочу. Ты уже предатель. Ты уже предатель. Ты уже предатель. И они вот так хотели быть верным человеку, который сам неверный. О какой верности ты хочешь говорить? Если он сам неверный, о какой верности ты хочешь говорить? И поэтому они все. И Бог праве не защитит их. И Бог их не защитил. Все слетели, и Бог их не защитил. А почему Бог не защитил? Жестокий Бог нет. У него есть принцип. Есть Слово Божье там. Есть Слово Божье там. Если я не делаю дела Отца моего, где твой отец, чьи дела ты делаешь? Где? Есть ли у тебя такой лидер, такой отец, чьи дела, что дела ты исполняешь? Есть ли у тебя пример, что дела ты исполняешь? Или ты свое исполняешь? Что тебя бредит в голову? Що дела ти исполняєш? Чесне слово. Давай виясни. Що твоє дело? Що дела ти исполняєш? Що програму? Що образ ти несеш? Потому что когда ты несешь образ, когда ты исполняешь дела Отца, Отец уже перед тобой шел впереди. Он уже пробил дорогу. Он уже очистил дорогу. И поэтому тебе легко осуществить это дело. Но если ты забываешь об этом, допустим, кто-нибудь, подойдите сюда. Пример, да. Мы уже сейчас не будем говорить о том, что, кем ты пришел сюда и какой. Допустим, ты хочешь начинать церковь в Киеве. Сам. Просто начинай. То есть никогда не был посольстве Божьего, ничего. Просто сам спался и хочет начинать служение в Украине или в Киеве или где угодно. Если ты хочешь начинать сам, тысячи таких, которые начали сами, и никто из вас не знает их фамилии. В Киеве здесь, вы знаете, сколько церквей? Только такие, как наши, 700. А если с баптистами, пятидесятниками, 1200. Такие церкви, как наши. Только в Киеве. Еще фамилия из них вы помните, кроме пару. Никто ничего не знает. Даже не знаете, что они существуют. Вот что значит самому пробивать дорогу. Но, если с другой стороны, я
Тебе подозвали, говоришь, что все, мы начинаем церковь на Виноградора или где-то. Все, ты будешь там по Царству Божьему, мы тебя благословляем. Что это дает? Те молитвы, те твердыни, те власти, духовные сражения, которые я уже одержал победу. Силы тьмы под небом, которые я уже, с которыми я уже сражался, над которыми я уже одержал победу 20 лет тому назад, 15 лет тому назад, 10 лет тому назад. Те 15 лет уединения, которые я уже пробивал перед Богом, очистил, дорогу и так далее, оно тебя достается автоматически. И ты входит в это помазание. Вот что значит дело. Что дело ты делаешь? И поэтому благодать на тебя приходит. Поэтому легко. А если ты просто сам без никто не проложит дорогу для тебя, это то, что отцы делают. Отцы пролагают дорогу для сыновей. Даже то, что ты уже скажешь, что посольство Божие, от посольства автоматически это уже тебя дает своих первых лидеров. И притягивает людей автоматически уже к тебе. А когда ты просто Саша Коровин, который никто в Коровин, даже улицу никто не перейдет, чтобы тебя послушать. Даже твои родные, даже улицу не перейдут послушать. Толик Николаевич, кто тебя слышал? Но когда ты несешь славу Отца, когда ты делаешь дело Отца, дорога уже... Поэтому если ты сам, тебе придется 15 лет так же. Сколько тебе сейчас лет? 30? 35. Вот, бери 15 за... Сколько, чтобы пробивать против всяких духовных сил. Тогда тебе будет 50 уже. Ты только начинаешь. У тебя только один пот будет. Одна пот будет. Только потеешь. А 50 лет ты уже слег вообще. Что значит делать? Поэтому, но если с другой стороны, как те, которые наши украинские, умные, хитрые украинцы, пойду, пока я никто, соберу благословение, соберу людей и пойду построю церковь. У меня уже 200, 300, 50, 500 или 400. А в это время этих людей я спиной ограждаю. Не, ты от меня защищай твоих людей от меня. Да, они же там у тебя. Вот. Я уже от пастора Сандей получил все. Это уже мое. Молодец. Молодец. Ты получил, да, он уже получил. Мы же дали ему. Он говорит, я умный. Я сам буду королем. Потому что там, где 3 украинца, там 2 пана. Ну, там, где 2 пана, 3. Там, где 2 украинца, 3 пана там находятся. 3 гетмана находятся, да. Я сам стал гетман, короче. Поэтому ты сохранил и защищаешь этих людей от Отца. И говорит, это уже моя слава. Моя слава. Это уже я. Молодец. Тогда все бесовские атаки, все нашествия и власти тебе, ты сам по себе. Ты сам по себе. На здоровье тебе, дорогой. На здоровье тебе. На здоровье тебе. Ты людей сохранишь, но благословение потеряешь. Ты людей сохранишь, но благословение потеряешь. Ты людей сохранишь, но ты останешься без благословения. Вот почему все, которые так поступили, на сегодняшний день, назовите мне от одного, а ушли, может быть, таким образом, может быть, человек 200. Назовите от мне одного, кому удалось даже сохранить то, что у него было. Не то, что умножить, не то, что расти, не то, что добавить. Все потеряли. Только кушки какие-то остались. Ты не можешь обойти Бога. Ты не можешь обыграть Бога.
Даже если ты Марадона или Пеле, ты все равно обыграть Бога не сможешь. Дриблинги, какие бы дриблинги у тебя не были. Ты только можешь себя обыграть. И останется у разбитой тарелки. Вы когда-нибудь заметили это местописание? Мы считаем, но мы не замечаем. 37 стих. Еще раз, давайте будем все вместе считать. 1, 2, 3. Как? Это Иисус подлинный сын. Подлинный сын не ищет, не делает свое дело. Ой, как нам хочется створить свое дело. Вы знаете, почему Иисус так поступал? Потому что Иисус понимает, что самая враждебная натура человека, самый противный грех, самый противный, что у человека есть, у меня и у вас. Вы знаете что? Эгоизм. Самолюбие. Я, мое. Вот почему, когда мы спасаемся, когда Иисус приходит к нам, и мы принимаем Иисуса в сердце, первое условие, чтобы Иисус мог стать своим, то это не сделает, тот не может быть спасенным, тот не может принять Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Сестра Вера, Германия. Единственное условие, чтобы получить спасение, одно только. Отречься от себя. Поэтому Иисус отречься от эгоизма. То не отречется от себя, пока мы ищем своего. Вот это то, что убивает нас. Вот неспособность отречься от себя. Вот хотение искать своего, это то, что губит. Это то, что каждый человек, кто попадет в ад, он попал туда только по одной причине. Он не смог отречься от себя. Чтобы вы знали это. Запомните это навсегда. Самый большой грех, самая большая опасность, которая у меня и у вас есть, желание делать свое. Вот почему Иисус показал нам пример, как это нельзя делать. Когда Иисус пришел, Он только указывает на Отца, на дело Отца. Кому Он благодарен, благодаря кому у Него это есть, благодаря кому. Он постоянно говорит, я делаю дело Отца. Он даже и говорит, иди сюда. Это то же самое, что ты, пастор. Ты приходишь к себе, Иисус, как Он сделал. Его, все ученики с Ним, представьте себе. Все Его ученики, и Он им говорит, слушайте меня, проверьте меня, убедитесь в том, что то, что я говорю, это правда или нет. Если я начну указывать на себя, если я начну делать свое, а не дело Отца, Он говорит, откажитесь от меня. Не верьте мне, не ходите за мной. Вы не имеете права за мной идти. О чем это говорит? Это принцип. Любой лидер, который только свое строит, который указывает на себе, который ищет свою славу, не имеет права, чтобы за ним люди шли. Никто не должен за ним идти. Это то же самое, что ты приходишь к себе в церковь и говоришь, ребята, это не моя церковь, меня поставили сюда. Мне доверили это удел. И это не мое усилие только. Если бы меня не поставили, меня здесь бы не было. Вы знаете, что мы часто говорим? Мы сейчас говорим, да, меня поставили, но с тех пор это уже не они. И они уже тут ни при чем. Это уже я. Да, я благодарен, что меня поставил когда-нибудь, когда-то. Но теперь это с какого года? 2000 года. Или 2008 года, как я стал. Я самый вредный враг, самый страшный враг человека. Вот, конечно, меня поставили, или меня послали сюда миссионеров, но я уехал с Киева, или с тех пор, как я уехал, я сам. С тех пор, как я сам стал пастором этой церкви, с этого 2000 года, или какого года? С 2008 года, как я сам стал вести эту церковь, видите, какой у нас результат.
Иисус делает наоборот. Он не сказал, да, отец меня там помазал, правда, он меня там помазал, но это было там. Но он же там остался. И меня сюда признал, это я сам все здесь организовал. Это уже я, он вообще о себе не говорит. Написано, кто о тебе говорит, то ищи свою славу. А кто ищет свою славу, славы отца нету в него. Поэтому я всегда спрашиваю у лидеров, у пасторей, можешь ли ты идти на свою церковь своей себе постоянно, каждый день и говорить им, это не моя церковь, вот славу отца, вот то, что Иисус говорит. Если я буду говорить о себе, не идите за мной. Можешь ли ты учить своим людям такого? Тогда ты можешь знать, насколько ты ученик Иисуса или нет. Насколько мы можем сравнивать себя с Иисусом. Кто-то скажет, нет, да, я так и говорю, Бог мой отец. Я строим только Божью церковь. Конечно. Но я здесь на земле самый главный, да? Не, написано, всякая душа на земле должна быть покорна вещи власти на земле. Потому что Бог знает лукавость человеческой души. А лукавость человеческой души в чем заключается? Мы все любим Бога, мы все покорны Богу. Бог, которого ты не видишь, не можешь любить. Если ты не любишь человека, кого ты видишь здесь. Бога, кого ты не видишь, не может быть покорный. Если ты нету здесь человека на земле, который может тебе сказать, стоп, и ты остановишься. Еще, я это говорил вчера, запомните еще раз. Если ваш лидер, или ты, или женихи, не женихи, девушки, невесты наши, молодежь, никогда не выходите замуж за человека, если он за вами ухаживает, и нет у него человека, авторитета в жизни, который мог ему сказать, стоп, даже когда он прав. Даже когда сам Бог ему пришел и говорил, что иди сделай то. И он говорит, но если мой пастор говорит подождать, или мой лидер говорит не время, то есть авторитет в твоей жизни, который может тебе сказать остановись, и ты остановишься. Если такой авторитет, который говорит не бей жену, и ты воздерживаешься. Или если кто-то, который, что бы ты не надумал себе, что Бог или что, если кто-то в твоей жизни, который может тебе сказать остановись, который может как мы говорим, тебя остановить каким-то образом. Если человек не имеет авторитета, никто ему не может говорить стоп, и он остановится. Он себя на уме, однажды он тебя убьет. Вот этот муж, он сам тебя убьет. Он доведет тебя до такую яму. Он тебя доведет до такой тюрьмы. Потому что у него нет авторитета. Нет, он сам Господь Бог. Он только Богу слушается напрямую. Если нет лидера, у него есть авторитет. А у нас с вами должны быть такие авторитеты нисколько. Твоя супруга, если она тебе говорит, эй, парень, все, я тебя прошу. Это должен быть как авторитет для тебя. Потом у тебя должен быть лидер, который может тебе сказать, ну, все, не надо. И ты можешь, окей, все. Даже если ты кипишь огнем, если твой лидер говорит, не надо, все, я понял. И у тебя должен быть отец, физический или духовный, который ты можешь сказать, эй, не надо. И ты, все. Даже если ты прав миллион раз, должен быть всякая душа, да будет покорна. Всякая. Любая. Великая душа или маленькая. Всякая. Пастор Сандей или просто Олег Григорьевич какой-то. Всякая душа. Всякая. Должен быть такой человек в жизни. Который может сказать, и я все. То символ власти у тебя. Что дело ты представляешь? О ком ты можешь сказать, если я не послушаю этого человека, все, не слушайте меня тоже, как Иисус сказал. Если я не слушаю этому лидеру, то перестаньте меня слушать. Я не заслуживаю, чтобы меня слушали, если я сам не слушаю. Можешь ли ты прийти в твою церковь и сказать им, если я этого человека не буду слушаться, все, вы не имеете права за мной ходить. Я вчера приводил пример, когда у нас был такой спор с пастором Боссе, и она позвонила апостолу Тофу. А я знал, что это то, что я делаю, это правильно, потому что Бог, я пережил встречу с Богом. Бог Отец.
обычно в своей жизни только один раз у меня была такая встреча. Я всегда видел Иисуса во сне. Дух Святой мне говорил, я слышу голос, я вижу сон. Но чтобы Бог Отец как во славе, чтобы это как облако накрыло меня, и мне отдал это откровение. И я был уверен. Но, вы знаете, есть иногда Бог сам допустит противостояние и несогласие, чтобы тебя скорректировать. Даже если это Бог сказал, может быть, не время, может быть, надо подождать, может быть, методы надо пересмотреть, может быть, что-то надо... То есть ты не знаешь почему. А я был уверен, что я прав, Бог же мне явился. Но когда апостол Тов мне перезвонит и говорит, если твоя жена не согласна, ты должен перестать это или пересмотреть его. Я сразу ему сказал, неважно, Бог мне сказал, ангел явился. Если вы мой пастор, вы мой лидер, если вы мне сказали нельзя, все, я отказываюсь прямо с этого момента. Вы даже не знаете, чего это мне стоило. А потом к чему это привело? Это привело к тому, что, оказывается, Бог хотел, чтобы я по-другому это сделал. Поэтому Бог дал вот такое опасение в сердце жены. И жена могла обратиться, чтобы я должен бы сделать. Если бы я не остановился, как апостол сказал, если я потом не изменил все, я бы надломал дров столько, что еще бы долго выходил бы с этого дрова, с этого леса вообще темного. Видите, что Бог. Мы не знаем, но иногда у нас есть ревность делать что-то. Иногда мы правы в своей правоте. Иногда в своих глазах, но более правы не может быть. Мы очень правы в своих глазах. Поэтому Бог знает, что будут такие ситуации. Он всегда ставит. Пускай будет на всякий случай такой человек в твоей жизни. Вещая власть, которой ты должен быть послушным. Должен быть такой человек. Вот я вам задаю теперь вопрос такой. Все, кто здесь, либо вы члены, или прихожанин, или лидер, неважно, кто вы. Есть ли у тебя такой человек, который может тебя просто взглядом, и ты остановишься? Есть ли у тебя такой человек в жизни, который даже не надо, чтобы он сказал тебе, он только... Ты просто видишь его взгляд, и ты понял, что не надо. Тогда ты сокрушен. Это есть тест сокрушения, сокрушенности. Если ты хочешь знать, насколько ты действительно смиренный и сокрушенный, послушай, насколько ты можешь слушаться. Даже тогда, когда ты прав в твоих глазах. Насколько ты можешь слушаться. Насколько ты можешь слушаться. Это определитель сокрушенности человека. Но когда ты начинаешь говорить, ну, это он так считает, а я вот так считаю. Хорошо, тогда ты будь отцом. Ты будь отцом. Давай, займи место. Займи место. Займи место. Будь отцом. Будь отцом. Это то, что я сказал, что если он хочет начинать церковь с нуля, с улицы пришел, в Киеве, да? Тогда молодец. Он должен тогда сражаться с теми бесами, с теми начальствами, силами тьмы, которые я 15 лет сражался. Пускай теперь 15 лет он начнет сражаться в уединении по 7 часов, по 7 дней и по 14 дней. Он должен пройти тот же самый путь. Но потому что благодаря тому, что он сын, отец уже проложил дорогу автоматом. Ты автоматом входишь в наследие отца на 15 лет вперед. Вот почему ты не имеешь права сказать, что это я сам сделал. Нет, ты должен идентифицироваться с отцом. Вот о чем Иисус говорит. Если я не делаю дело отца, да, отец со мной сюда не пришел, как бы физически. Он меня сюда послал, он остался там на небе. Но если он меня не благословил бы, я никто здесь. Я бы не смог делать то, что я сейчас делаю. Все, что я сейчас имею и делаю, это благодаря и обязан я ему. Поэтому, если я не делаю его дела, откажитесь от меня. Вот то, что он говорит. Если я не делаю дела отца, не слушайтесь меня. Если я не делаю дела отца, нельзя мне верить. Нельзя мне верить. И у меня нет кредит доверия. Мне нельзя верить. Если я не делаю дела отца. Это Иисус сам говорит. Сколько из нас может так говорить, как Иисус?
Это настолько он должен быть уверен, что он делает это, что он ходит в чистоте такой, что у него нету мотивации своей, что у него нету задней мысли, что он действительно делает это. Чтобы так всем публично сказать, и чтобы это еще было фиксировано в Библии. Если я не делаю дело Отца, все, откажитесь от меня, распините меня, выгните меня из города. Я только здесь, чтобы являть славу Отца. Я только здесь, чтобы являть славу Отца. Я только здесь, чтобы являть славу Отца. Чью славу ты являешь? Да, мы все являем славу Бога Небесного. Но кого? Чью славу на земле ты являешь? Потому что Бога, которого ты не видишь, как можно его славу являть? Еще как. Но здесь на земле чью славу ты являешь? Кому ты слушный, послушный? Кто твой лидер? Чей образ ты несешь, как мы вчера вечером говорили? Если я не делаю дело Отца, нельзя мне верить. Не верьте мне. Я не имею права, чтобы мне кто-то верил. Точно как я говорил вам сегодня. Люди, которые ушли из церкви, оторвали церковь, украли церковь или ушли с людьми, это же то, что люди это не знали. Эти люди думали, что они верны своему пастору, которые сами не делают дело Отца. Они не должны были уйти с ним. Они должны были сказать, если ты сам не делаешь дело твоего Отца, ты не послушный. Какой бы ты не прав? Кто говорит, но он же не прав, мой отец не прав, он курит, или он сорвался, или он пьет, или он загрешил. Слушай, сколько тебе лет? Сколько тебе лет? Сколько тебе лет? 35. Вот. А твоему отцу 50 лет, да? Или 55. Вот, тебе 35 лет, а ему 55 лет. Ты знаешь, какая разница между 35 и 55? Сколько лет? Сколько лет разница? 20. Между 35 твоей за 20 лет. Ты знаешь, что еще Ты знаешь, сколько грехов еще тебя ждет на дороге? 20 лет, а не 20 минут. Ты знаешь, сколько искушений ты еще успеешь попадать? Или ты уже сам Бог, Господь Бог. Я уверен в себе. Молодец. Тогда благодать тебе не нужна. Тогда кровь Христа тебе не нужна. Ты уверен в себе? Ну, красавец, давай. Давай вперед. Давай вперед. Те, которые верили в себя вчера, где они сегодня? Если твой папа, который старше тебе, ты что, сражался с той битвой, которой он сражался? Ты знаешь, какие бесы на него поступал, чтобы он упал или чтобы он снялся? Ты знаешь, какие... Вообще нельзя никогда осудить человека, если ты не прошел, что он проходил. Если ты не был там, где он был. Если ты не сражался с теми бесами, с теми демонами, которые он сражался. Ты не знаешь, что он видел. Ты не знаешь, что он против него выступал. Ты не знаешь, против чего он сражался. Ты не знаешь. Ты не прошел тот путь, который он прошел. Молчи и молись за него. Подними его. Поддерживай его. Вот почему написано, если кто-то даже упал, вы, которые еще стоите, приходите, покройте и поднимайте. Потому что когда ты был никто, ты был не пастором, ты был не великим. Когда он стоял, он приходил к тебе и поддержал тебя. Когда он падает теперь, твоя очередь прийти и поддержать его. Вот что такое христианство. Вот что такое христианство. Это ко мне, недавно сюда, ко мне сюда заехал сюда на дне один парень, ему 20 лет. Может быть, кто-то был у меня на домашней группе в этот день. Когда один парень 20 лет, который говорит, что он построит заводы в России, он миллионер, его оборот $22 миллиона. Кто был на домашней группе тогда, в этот день? Вы были на домашней группе? Кто там был? И он говорит, я был в Украине здесь, слышал все учения пастора Сандея о бизнесе и пастора Вагна. Это был его пастор. Пастор Сандей как старший. А он ходил в молодежную церковь. И там есть такой пастор Вагн.
I on ushi lude, Pastor Vag, ushi lude a business on ushi mnogi lude podnemao. Sheres nivo, katore yaz nayo, tesisha, tolka business of atkreles. Tolka sheres etava Pastor Vag. I etat panin bil adinisne. No когда кризис пришел, он тоже потерял деньги, все потерял. И когда он здесь был в Украине, он говорил, я столько слышал негатива отовсюду, от верующих, куда бы я ни пошел. Пастор Санди плохое, пастор Свободи плохое, Вагнер вообще это антикрист. Он говорит, я ожесточился. Я поверил в это, что да, из-за них я влез в дом. Из-за этих учений я влез в дом. И я, и отошел от церкви. Но, пока он там был в миру, будучи грешником, он стал жить как грешник. Дух Святой начал его обличать. Кто ты вообще? Кто ты? Где ты был вообще? Даже то, что ты потерял, откуда ты имел? Благодаря кому ты это вообще имел? Благодаря этим людям. Короче, он пришел и покаялся, и решил изменить свое окружение. И уехал в Россию. Потому что он говорит, пока я в Украине здесь, только негатива от людей я слышу. Верующих других, и те, которые отступники. Он говорит, я не могу вероваться. Даже он сначала оставался здесь, но он говорит, пока я здесь, я уже покаялся, он пришел ко мне покаялся, он пришел к своему пастору покаялся, он ходил в церковь, но все равно вне церкви одни негативы. Интернет, христианский. Он говорит, короче, взял, собрал сумку и уехал. Ему было 18 лет. И он приехал через год, то есть 20 лет ему уже было. И он говорит, когда я уже туда приехал, без всех этих негативов в церкви, я взял заново все кассеты пастора Вагнера, пастора Санде, и стал слышать, чтобы просто обновить эти все проповеди. Он говорит, я стал видеть, почему я влез в долг. Я же не делал то, что они мне учили. Я же не делал то, что они не учили. И он говорит, теперь я начну это практиковать. Хорошо. Он взял эти кассеты и стал просто по буквам учения о финансах, которые мы учили по четвергам. И пастор Вагнер учили в школу сделал. Он говорит, я стал просто так поступать. И за год он построил, год слышал, и за год он построил бизнес. 20 лет ему, 20 лет. Не дайте мне соврать. Кто видел это? Кто слышал? То есть, сколько людей не дадут мне соврать. То есть, 20 лет он за год построил бизнес $2 миллиона. И он приехал специально из России сюда, чтобы разыскать пастора Вагнера, и чтобы разыскать меня, и я благодарю, что когда я просто стал делать все, как вы говорили, не как толпа. Когда они же были здесь, они же, тот сделал, Вася делал, я тоже пошел. Ни учения не слышали ничего. Просто делал, как все. Тогда он влез в дом. Но сейчас он говорит, когда я делал все правильно, 20 лет. Он говорит, я женился, стал депутатом. Ты еще помнишь, кем он стал депутатом города. Сейчас он будет баллотироваться в Думу Россию. Он дружит с мэром города, губернатором города 20 лет. И он говорит, я каждый день слышу учение пастора Вагнера. Он говорит, пастор Вагнер, и я приехал сюда, и я думал, что пастор Вагнер поставят как королем здесь. Он говорит, когда я сюда приехал, и я начал говорить, где пастор Вагнер? Он изгой здесь, он изгой. Все на него заявления пишут, то еще что-то на него пишут, что жалуются на него, что он вообще здесь, его имя вообще нельзя произносить. И тот парень начал говорить, это такой великий человек, я всем обязан ему, а вы здесь его унижаете. Дело отца. Если я не делаю дело отца моего, то не верьте мне. Не следуйте за мной. Это пан понял этот принцип. Он говорит, чтобы вы не говорили о пасторе Вагнере, он сделал меня. Он везде это говорит. Пастор Вагнер мой учитель. Каждый божий день я слышу его кассету. Каждый божий день я слушаю его кассету. Кто твой отец? Или ты байструг? Кто? Кому ты обязан? Кому ты обязан? На кого ты указываешь пальцы? Кому ты передаешь славу?
Говорят, тебе 20 лет, ты чудо. Говорят, нет, пастор Вагнер. Вот он мне учил всему. Нет, ты 20 лет, ты стал депутатом. Нет, вот мой учитель, кому я обязан. Кому ты указываешь пальцем? Кому ты передаешь славу? Как отец? Нет, это не мне. Не я делал. Дела, которые я делал, отец делал. Вот он. Вот отец. Иисус так говорит. Не, я тут не при чем. Вот отец делал. Вот кому я обязан. Давайте склоним голову, будем молиться. Сын идентифицируется с отцом. Сын идентифицируется с отцом. Сын идентифицируется с отцом. Это то, что пастор Антон говорил. Сын идентифицируется с отцом. И скажет, Господь, помоги мне. Я отрекаюсь от самолюбия, эгоизма, искания своего тщеславия. Пускай Бог освободит меня от всякого тщеславия, от всякого искания своего, от всякой собственной программы, от себя на уме. Господь, очисти нас, Господь, этих пороков. Искать своего, строить свое. Освободи нас, Боже. Очисти меня. Я хочу следовать за своим пастором, за своим лидером, за своим духовным отцом, за своим лидером, за своим наставником. Я хочу стать детьем, на самом деле, сыном отца. Я хочу идентифицироваться. С кем ты идентифицируешься? С кем? С кем ты идентифицируешься? Ты байструк или кто ты? Или ты сын? Байструк или сын? С кем ты идентифицируешься? Кому ты слушаешься? Кто может прийти и сказать стоп и ты остановиться? Кому ты слушаешься? Кому ты послушен? Кто для тебя авторитет? Но мы сокрушаем свое сердце. Потому что единственное доказательство сокрушения – это умение послушаться высшей власти. Единственное доказательство послушания – это когда кто-то может прийти к нам и говорить, остановись, и ты можешь остановиться. Поэтому мы смираем себя сегодня, мы сокрушаем свое сердце перед тобой, и мы говорим, те вещи власти, которые ты поставил перед нами, ты сказал, всякая душа, всякая должна быть покорна вещь. Мы покораем свое сердце, покораем себя тем властям, которые ты дал нам. И в обществе, и в дома, и в семье, и в церкви, и в стране. Помоги нам, Господь, быть сыном Твоего царства и сыном нашего государства по-настоящему, Господь. Помоги нам, Господь, быть славой Твоей. Искать не свою личную славу, а Твою. Мы благодарим Тебя за это. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа.